Девчонки, всем привет! Мой отпуск подходит к концу, а это значит, что с понедельника выходим на работу, на полноценную, с тренировками. Хотела сказать, что сегодня оформляю общий заказ, большой заказ, чтобы уже в понедельник вам их передать и самой забрать. Вот, хотела еще вам рассказать про Тригельм. Штука классная. Я не пью уже 3 недели, а эффект остается. За подробностями только в личку. Вот, еще у меня недели 3 назад тоже кончились мегавитамины. Верите, нет? Вот как я их начала в январе пить, уже апрель. Я не болею. Я не болела вообще. Я сама удивлена, то есть сейчас буду себе вторую банку заказывать и для мужа также, потому что мне нравится не болеть. И мне нравится не пить амоксициллин каждую неделю или амоксиклав, знаете, что это такое. Вот, мне нравится, что с кишечником у меня все комфортно, причем я сейчас ничего не пью для кишечника, да, то есть вот этот Тригельм пропила и все. Всем советую. Я даже сама не ожидала такого эффекта. Класс. Я думала, ну, так почистится и все. Нет, не просто. То есть вообще работает, я так скажу. Никакого вздутия, никакого дискомфорта. Просто классная вещь. Вообще. Ну, подробности в личные сообщения. Вот. Так что те, кто планировал сделать заказы на выходных или в ближайшие дни, то советую лучше сделать это сегодня, чтобы уже на следующей неделе я вам их передала. Домой мы приезжаем в воскресенье. Вот. Что-то еще хотела сказать. Не помню, что. Ну, в общем, пишите в группу или в личку по поводу заказов. Все оформим, все доставим. Все будет супер. Всем хорошей пятницы, хороших выходных.